День защиты животных сейчас. Так давайте начнем с доброты. Будем помнить всегда, каждый час. У животных есть тоже мечты. Чтоб им люди не делали зла, чтобы пища пригодной была, чтобы на преданность им отвечали, чтобы их никогда не бросали. Его зовут Бубик. Мы с мамой нашли его в лесу. Я его кормлю, выгуливаю, ухаживаю, вместе гуляем. Здравствуйте, меня зовут Владик. А меня Ислам. Это наша собака Ночка. Она женского пола. Она любит играть с нами, бегать, охраняет наши дома от всяких незнакомых людей. Лает на разных кошек, которые проходят по нашим дворам. И мы ее очень любим и даже кормим ее. Здравствуйте, у меня есть кошка Ксюша. Это белая кошка альбинос. Она ест только специальный корм. И еще она любит рыбу и курицу. Она не очень любит сидеть на руках. Иногда я купаю ее раз в месяц.